Добрый вечер с реки Аксай. Пришел сегодня с ночевочкой. На макуху буду ставить. 2 палочки на сомика поставлю. Червячков подкопал, выползков. Да и таких нашел. Тут на макуху парочку поставим. Эти палки на самят. Вот для начала ставлю кукурузная макуха. На один крючок овсяной шарик, на другой 3 кукурузки. Кукуруза у меня консервирована, типа бундюэля что-то. Так, на вторую чесночная макуха, шарик кукурузный и кукурузины. Ну все, начинаем. 5:30 будем пробовать. Сегодня с ночевочкой. Макушаночкой поставил. Сейчас будем ставить первую доночку. Я тут нацеплял и выползков, и таких червей. А немножко выползков подкопал. Немножко таких. Снасть у меня обычная фидерная, вместо кормушки груз и метровый поводок. Жилка 0,25. Попробуем. Вот, первая поклевка. И тараночка на шарик взялась. Такая сладоху. Немножко дров насобирал, чтобы ночью костерочек. Ну вот, без 15:07. Уже чуть больше часа спиннинги стоят. 2 макушанки. Одна поклевка была, одна тараночка. На червя тоже была одна небольшая поклевка. Вытащил голая. Походу мелочь все отбила, червя сожрала полностью. Ну, пока тишина, я немножко дров затарил. Полчаса делов и готово. Ладно, скоро перекинемся. Посмотрим. Еще семей нету. Может, ночью что-то подойдет. Хотелось бы. Ну, посмотрим. Ветерок сегодня. Но не критично. Ну, к шарику опарика добавил. Кукурузу поменял. Сейчас кинем чесночную макуху. Начнем с нее перекидывать.
Кукуруза целая. Шарика нету. Ну, сейчас поменяем. Ну вот, 8 вечера. Тишина полнейшая. Уже раза 2-3 перекидывал. Тишина. Вода упала. Образовалась селяка. Пришлось вот камыша нарезать. Хоть как-то. Чтобы грязь не месить ночью. Ветер стих, тихо, птички поют. Начало 9, поэтому и ветер стих. Да, 2 поклевки, грубо говоря, с 5:30. Одна на червя, так ни о чем, объела. Пару раз еще перекинул, конечно, все. Ладно, минут через 15-20 все обратно все перекинем. Ну что, на выползка только переставил. Вот такой окунь взялся. Он весь пучок червей захватил. Заглотил до самой сраки. Вот гад. Ставил на сомика. Попался окунек. И на второй спиннинг собрался перекидывать. На выползка взялся вот такой окушок. Ладно, сейчас свеженького червячка. Но этот хоть не заглотил. 9:30. Перекидываю доночки. Выползка вот такого оставлю. Ну вот 10 вечера. Вот такой красавчик попался. А до этого было пару подходов вот с 9 до 10. Ну, не реализовал. С 3-го подхода вот такой русский красавец попался. Вот 12 часов ночи на выползка взялся. Сомик перестал клювать. Не знаю, густерка или подлещик. Ну такой. 1,5 ладони. Ну что, первый час ночи все перекинул в макушанке. На червя все перекинул. Ну, пока тишина. Сейчас, наверное, костерчик будем разводить. Пол первого, тишина. Ну, зато костерчик разжег. Ну, вот час ночи. Вот такой кабан на кукурузную макуху взялся. Я не знаю, грамм 600-700 кабан. Охренеть. За сколько время карась попался. 4 утра, рассвело. Так, с часу ночи больше ни разу ничего не клюнуло. Сейчас еще часик-полтора и сматываться буду.
говорится, зорьку отстаю и по домам. Солнышко встает. В общем, зорьку я почти отстоял. Так ничего и не клюнуло. Перекинулся после 4. Тишина. На сковородку поймал чуть-чуть сомика, карася, 2 окуней, таранку и густерку. И все. Будем сматываться. Ну все, я спиннинги полностью все смотал. Сейчас садок достаю. Чтоб там особо показывать нечего. 6 рыбок всего. Да, очень слабо. Я вообще оксай не узнаю, конечно. Я за июнь 2 карася всего поймал. В общем, на одну сковородочку поймал и все. Активный выход сомика был с 9 до 10 на выползка. Прям такие подходы классные вообще. Даже один раз поводок оборвало. Но одного только сомика взял. Ночью карася взял, густерку. Все. С рыбой очень слабо, как бы. Ну ничего, на сковородку поймали, и то классно. Главное, отдохнули, над костерчиком посидел. Всем удачи, братья рыбаки.